пришла, у меня были болевые ощущения при кашле, да, вот в области груди. Так что я не могла кашлять, мне приходилось вот так вот держать грудину. Остаточное явление. Да, чтобы откашляться, потому что все прямо заблокировалось. Вот во время сеанса я почувствовала, что да, раскрылось. Во-первых, вот эти болевые ощущения ушли. И вот под конец сеанса я смогла полностью, да, полной грудью вдохнуть, как будто мне вот все открыли там, и легче намного откашливаться, то есть, ну, процесс прям чувствуется, что пошел.